Ешеві автомобілі, одяг, взуття та навіть червона ікра збільшення експорту продукції металургії, авіабудування та продуктів харчування це лише деякі вигоди від зближення України із державами колишнього радянського союзу. Саміт країн СНД, що відбувся у Ялті, засвідчив життєздатність зони вільної торгівлі у межах об'єднання. Напередодні угоду щодо безперешкодного руху товарів ратифікував парламент Молдови. А під час самого саміту до неї приєднався Узбекистан. Перед нашими країнами відкриваються нові можливості, адже ця угода є важливим етапом на шляху формування торгово-економічних відносин на якісно новому рівні та новій правовій основі. Так про зону вільної торгівлі сказав прем'єр Микола Азаров і закликав. Інші країни також приєднатися до договору. Тим не менш, поки що задекларовані урядом переваги для України ані наші громадяни, ані підприємства не відчувають. Замість подешевшення російських автомобілів ми отримали утилізаційну війну з Москвою у митному союзі відмовляються від нашої молочної та м'ясної продукції. А про дешевий газ немає і мови. Тож, коли нові можливості отримують реальне втілення та що для цього потрібно здійснити Києву? Питання, що лежить поміж рядками міждержавних угод. Вітаю, це програма поміж рядками. Коли ми відчуємо обіцяні урядом вигоди від вступу України до зони вільної торгівлі в межах СНД. Що потрібно зробити Києву, аби прискорити появу в країні дешевих автомобілів з Росії, тканин з Білорусі і вин з Молдови? Чи варто йти далі, вступати до митного союзу? І чи не доведеться при цьому посваритися із євроспільнотою? Про це ми говоримо сьогодні у нашій студії. Заслужений економіст України, екс-міністр економіки Віктор Суслов. Віктор Іванович, здрасте, дякую, що. Прийшли, Здравствуйте. як ми чули, прем'єр закликав інші країни вступати до зони вільної торгівлі, і також він передбачає, що з наступного року в країнах співдружності буде абсолютно новий режим торгівлі, який відкриває великі перспективи вільної торгівлі. Ось ваш коментар чи відповідають дійсності ті вигоди, про які говорять в уряді. Ну, во-первых, надо сказать, что соглашение о зоне свободной торговли начало работать с 20 сентября. Украина была третьей страной, которая его ратифицировала. И вместе с вступлением Украины в зону свободной торговли, собственно, оно и начало действовать. Ну, как известно, правительство наше тщательно посчитало выгоды. И когда доказывало Верховной Раде необходимость сертификации соглашения, привело данные, которые свидетельствуют о, безусловно, большой выгодности участия. Но ну, было сказано, что ежегодный эффект от участия Украины в зоне свободной торговли для Украины составит... Ну, в виде роста волового внутреннего продукта 37,5 миллиардов гривен. Это достаточно много. Это несколько меньше 5 миллиардов долларов, но это много. Далее, рост доходов бюджета планируется на 9,4 миллиарда гривен. Ну и по отраслям очень эффективно это решение для машиностроения прежде всего, где рост более чем на 7 процентов. Для транспортной отрасли и так далее. Понимаете, на чем основывается эффект. Это четко надо понимать, что на протяжении десятилетий совместного развития в составе Советского Союза сложилась технологическая зависимость между экономикой Украины, России и других стран бывшего Советского Союза. Никуда эта зависимость не делась. Развитие сотрудничества по кооперации как раз превращает Украину снова в ту промышленную мастерскую, которая она была в составе Советского Союза. И даже вот конкретные примеры последнего времени. Россия уже после ратификации Украиной соглашения объявила о том, что в Казани будет построен специальный завод для выпуска украинского самолета Ан-70, который будет выпускаться совместно с Украиной и работа уже ведется в этом направлении, что будут расширяться мощности авиационного завода, например, в Воронеже, для выпуска украинского самолета Ан-148, Ан-158, и так далее. Появилось, появились целый ряд других проектов, которые дадут большой эффект. И заканчивая свой первый начальный комментарий, я бы даже сказал, что на самом деле вот это решение о вступлении в зону свободной торговли стран СНГ на самом деле Євляється главним і на сьогодні самим ефективним антикризисним шагом українського правительства. Ось те, що країни СНД лишається найбільшим ринком для української продукті. Чи ми, до речі, зараз зможемо побачити це на графіці. Чи залишиться так само, коли Україна підпише угоду про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, адже поки що її тільки парафовано? Ну, знаєте, одно другому не противоречить. Конечно, Украина может быть при этом и членом зоны свободной торговли с Евросоюзом и с любыми другими странами. И в свою очередь Евросоюз имеет более 20 соглашений по зонам свободной торговли с другими странами, в том числе даже и африканскими. Так что на самом деле здесь, пожалуйста, участвуйте в любом количестве зон свободной торговли. Другое дело, что нельзя быть одновременно членом Таможенного Союза и членом, допустим, Европейского Союза. Це інтеграція більш високого уровня. Давайте подивимося на головні товари, які ми продаємо в Росії. Ось це продукція легкої, харчової, хімічної, деревообробної промисловості, механічне остаткування, машини, механізми, транспортні засоби. Ось які ми маємо на сьогодні перешкоди для експорту, і яким чином ми можемо їх усунути. Знаете, я как раз взял данные по структуре экспорта и импорта Украины и Российской Федерации. Торговые отношения в пользу Украины, потому что, видите, раз, да? сейчас в нашем экспорте продукция машиностроения 29,1%, металлургия 15,5%, химическая промышленность 8,9% и так далее. То есть у нас большая часть экспорта это продукция промышленности. Особенно важна продукция машиностроения. Что касается поставок из Российской Федерации, то здесь на самом деле вон, продукция машиностроения всего 9,8%, то есть почти в три раза меньше долям своим ну и основная статья экспорта это из россии это конечно энергоносители да. поэтому в этом плане тут совсем не шутка сказать что при такой системе отношений в общем-то сырьевым и энергетическим придатком является вовсе не украина скорее это россия а украина поставляет более высокотехнологичную продукцию промышленную продукцию А як бути з тим, що ось є дані, що 65 мільйонів доларів втратили наші виробники м'ясо-молочної продукції за цей рік, саме через обмеження, які запроваджує Росія? Понимаете, никто ведь не вводит ограничения просто административные. Сейчас, например, очень многое становится ясно, когда само украинское правительство инициировало внесение изменений в украинские же стандарты. Например, все узнали, что по украинским стандартам в составе сыра до 75% у нас разрешено иметь жиров растительного происхождения, ну то есть пальмового масла, которое туда добавляют. А по российским стандартам не более 5% десяти процентов российские стандарты соответствуют европейским сейчас когда украина начинает приводить свои стандарты по содержанию этого масла в сыре в соответствии с российскими и с европейскими конфликта не будет мы хотели чтобы россияне потребляли то же самое что потребляют украинцы да то есть сыры с повышенным содержанием пальмового масла россияне этого не хотели когда все вскрылось, ну, в принципе, правы россияне, потому что наши, наши граждане тоже выиграют, когда доля молока в молочных продуктах увеличится. А все остальные споры, ну, да, были установлены факты, там, и наличие сальмонел в отдельных продуктах, но такие продукты не только в Россию не надо отправлять, их и самим не нужно есть, да. Поэтому не случайно, вот в чем смысл этого соглашения по зоне свободной торговли, в том, что там все споры решаются на основе принципов, установленных для членов Всемирной Торговой Организации. Я вам скажу, что поскольку Украина с жалобами во Всемирную Торговую Организацию не обращалась, это значит, что мы не имеем оснований обращаться. У нас Россия ничего не нарушает. Они член ВТО, мы член ВТО. Поэтому вот то, что происходит в большой мере, это такая чисто пропагандистская война, при этом люди даже не знают, что там на самом деле. А если говорить про утилизационный сбор для автомобилей, ну, еще в одна ложная тема, ложная, когда она подается как то, что это мера, введенная Россией против Украины, как у нас начинает подавать автомобильная война. Никакая не автомобильная война. Россия ввела утилизационный сбор, первая, для всех импортируемых автомобилей, а не только импортируемых с Украины. Всех, и японских, и немецких. И кроме того, она ввела этот сбор в таких же объемах и для внутреннего производства допустив, правда, mm -hmm. возможность того, что внутренние производители могут создавать систему утилизации автомобилей, так. а не платить сбор, так. ну, примерно на ту же сумму. Но как ответила Украина? Неправильно. Украина, ну, как я уже один раз сказал, видимо, те, кто готовил эти решения, поверил опять-таки газетчикам и не разобрался, Украина mm -hmm. ввела утилизационный сбор только против российских автомобилей. Получилось, что Украина использовала, ну, меру дискриминационную. Она не ввела этот сбор проти других імпортних машин, она не ввела для своїх производителей. Тобто дя... торговле. мені підказує, що до нас приєднався ще один експерт. І також ми можемо почути його думку з цього приводу. Це заступник директора інституту України СНД Володимир Жаріхін. У нас прямий зв'язок із Москвою. Владимир Леонідович, здравствуйте. Владимир Леонидович, спасибо, что вы присоединились. В нашей студии известный украинский экономист Виктор Суслов, и мы говорим об отношениях Украины и России. Вот вы, наверное, слышали по поводу утилизационного сбора. Да? Вы, вы слышали наш разговор. Сразу тогда задам вопрос Ваш прогноз каким будет решение отменят Россия для Украины, Украина для России утилизационный сбор на автомобили? Ну, вообще, конечно. Готовы отменить и импелляционный сбор Украины, и мировые цены на газ, и много еще чего. Если у Украины вступить в таможенный союз, никаких проблем не будет тогда. Почему Да-да. Почему вот связывают именно вот эти выгоды именно с вступлением в таможенный союз? Почему именно с этой организацией? Ну потому что любая, любая экономическая организация, она создает поэчуренции для своих членов и не дает поэчуренции для тех, кто в нее не входит. Значит, смысл в любой экономической организации, будь то Евросоюз, будь то НАФТА в, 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 в Северной Америке, в любой смысл именно в этом. Но ведь мы уже есть с членами, мы, вернее, мы подписали соглашение о зоне свободной торговли в рамках СНГ. Да, но соглашение о зоне свободной торговли не отменяет, например, традиционный сбор или не отменяет, например, торговлю по мировым ценам и мировым носителям, в рамках ресурсов. А дум... так, создание более честного интеграционного объединения, является союз, у нас как раз позволило были учесть интересы и России, и Украины. И самое главное, что не ну, очень понятно, почему, так сказать, ставится вопрос, что вот если мы вступим в таможенный союз, то у нас там не возьмут Евросоюз. Ну, во-первых, да, вступление в Евросоюз там еще Турция, если не будет вступать. Жить-то надо сейчас, А в останніх на самом деле я не думаю, що це буде потім не Пожалуйста, оставайтесь на связи, Владимир Леонідович. Я хочу попросити нашого гостя також прокоментувати тему іменно вот газу. Якщо ми вступаємо в митний союз, є прогнози, що так, газ може подешевшити, ми навіть зекономимо більше 5 мільярдів доларів. Але кажуть, що потім ціна буде знову виростати, то яким буде ваш коментар з цього приводу? Нет, ну ясно, что для членов Таможенного союза установлены другие совершенно условия, в том числе и эти другие условия и в этом соглашении по зоне свободной торговли СНГ, другие для членов Таможенного союза. В частности, Россия ведь установила примерно по 95 позициям экспортные пошлины на энергоносители и сырье, но только для тех стран, которые не являются членами Таможенного союза. Хотите получать энергоносители? дешевле. Хотите получать сырье дешевле, металлы дешевле, нефть дешевле. Пожалуйста, вступайте в таможенный союз. Ну, тут Владимир Леонидович, он и прав, безусловно, потому что затем и создаются союзы любые для того, чтобы давать преференции своим членам. Да? Хотите преференции, вступайте. Не хотите преференции, не вступайте. Россия, то есть Украина на сегодня преференции не хочет. Да? Точнее, она хочет преференции, никуда не вступая. То есть Украина, но ну, здесь другой на самом деле более глубокий вопрос, это вопрос о том, что пора отказаться от старого доброго принципа политики многовекторности, который 20 лет в Украине использовался и в чем-то эффективно. Но ну, а на сегодня уже получается, что пора определяться. Мы продолжим, у нас на связку залишается Владимир Леонидович. Владимир Леонидович, последний вопрос. По договору непосредственно о, о зоне свободной торговли, поскольку он начал уже действовать? А, получится ли так, что какие-то товары для украинцев подешевеют в ближайшее время? И наоборот, для россиян, а, те товары, которые поставляются из Украины? Ну, во-первых, я хотел поддержать коллегу э, в том плане, что он совершенно наверное, точно сказал. Насчет, кстати, многолетнего политика на долгое время была очень эффективной для Украины. сколько какой угадали в, в том э, же самом Украине. Но сейчас возникла ситуация, когда Украина оказалась между двумя экономическими интеграционными объединениями. С одной стороны таможенный союз, с другой стороны Евросоюз. союз. И в этой ситуации Спасибо, спасіба вам, Владимир Леонидович. З нами на прямому зв'язку був з Москви Володимир Жаріхін, заступник директора інституту країн СНД. Віктору Івановичу, я би хотіла повернутися все-таки до газу, адже вгоді про зону вільної торгівлі в рамках СНД є пункт, згідно якого. Які передбачає транзит товарів трубопроводним транспортом? Отже, чи зможемо ми купувати газ в Туркменістані, і тоді Росія буде безпосередньо пропускати цей газ да. через свої газопроводи? Це Стаття 8 -е соглашення називається Свобода транзита. І ця стаття передбачає, що в течение полугода після вступлення в действиях, але вже вступила в действиє, сторони повинні договоритися об условиях. использования трубопроводного транспорта обеспечить свободу транзита по трубопроводному транспорту если такая договоренность будет достигнута для этого нужно сейчас создать срочно группу начать переговоры то действительно россия обязана будет предоставить украине свободу покупки газа допустим в средней азии в Узбекистане, в Туркменистане с тем, чтобы и обеспечить транзит этого газа в Украину. Ну, посмотрим. Пока еще сложно что-либо говорить, поскольку этот пункт еще не выполнен. Но этот пункт был включен в соглашение, как отмечал наш премьер-министр, именно по настоянию Украины. Он предварительно обсуждался. Так что я думаю, что все это будет выполнено. Виктор Иванович, я наведу данные которые провели фонд Демократической Ініціативи і центр разумкова людям ставили питання, куди рухатися Україні? За те, щоб рухатися до митного союзу, висловилися 45,2% опитаних, за те, щоб до Євросоюзу 43,8% опитаних. Де для України найбільш вірогідні переваги? на вашу думку. Видите, здесь два есть аспекта, политический и экономический. Если говорить об экономическим, то выполнены расчеты совместные и российскими, и украинскими учеными, и другими специалистами. Эти расчеты показывают, что экономически Украине, конечно, намного выгоднее быть членом Таможенного союза. Она от этого выигрывает. Эффект будет в год порядка 12 миллиардов долларов. Надо сказать, что если Украина такое решение примет, то вот этот второй антикризисный шаг. Вообще все основные проблемы несбалансированности экономики решает для Украины. Потому что тогда у нас должен быть достигнут стабильно позитивный торговый и платежный баланс при таких дополнительных поступлениях. И мы будем, у нас будет абсолютно стабильно себя чувствовать и наша гривна, и мы будем чувствовать себя уверенно. И по расчетам в таможенном союзе Украина выигрывает больше, чем Россия, и понятно почему. Дякую. дякую, Віктор Іванович. На жаль, наш час вичерпаний, Я мушу вас прервати, але це була цікава змістовна Добре, розмова. Дякуємо вам. Нашим гостем сьогодні був Віктор Суслов, заслужений економіст України, екс-міністр економіки. Ми говорили про економічне співробітництво країн-членів співдружності. Програму провела Ольга Ксьонс. Часом найважливіше поміж рядками. Хай щастить вам і до зустрічі. А хто чесніший, Євросоюз чи СНД? Сложный вопрос. Я думаю, что они одинаково честны.